Не должно мужчине ходить, повесив голову, Симон. Слушай, Симон, видишь бур? Это бур не старейшины, это твой бур, и только твой. И этим самым буром ты, Симон, пронзишь небеса. Зачем? Глупый вопрос. Потому что... Ставить сокровища, найденные братишкой. Да как я могу пойти на такую низость? Не тупи. Раздавать пинки здравому смыслу. В этом и состоит жизнь членов Гурендана. Слушай, Симон, можешь не верить в себя. Главное, верь в меня. Верь в мою веру в тебя. Да-да! Ты откуда будешь, морда? Ты чего такой дерзкий? По себе давно не получал. И что? Больше я такого беспредела не позволю! Ты кто вообще? А, кто я? Сейчас расскажу, кто и навостри свои громадные ушки, повторять не буду. Глава Гурендан, известной банды деревни Чиха. Символ мужского начала. Демон подземного мира и окрестностей. Или просто Камина собственной персоной.